друзья! И сегодня предлагаю поговорить о кострах, о их типах, видах. Многие, наверное, кто собирается пойти в поход, наверняка уже какую-то литературу проштудировали и видели всякие разные типы костров. Там звезда, не знаю, колодец, надья и так далее. Но вот хочу вам сказать, что в нашей местности, во всяком случае, может быть не из-за местности дело, а из-за практики применения, но вот у нас никто таких костров в основном не разводит. Единственный костер, который вот из этих всех учебников там по ОБЖ используется у нас, это надья. Но это в основном зимой при долгих холодных ночевках. А вот в летнее, скажем так, весна, лето, осень, никто надью специально не разводит у нас вообще. Даже если нужно ночевать, даже если холодно. Да и вообще вот эти все типы костров, это, ну как бы скажем так, эталонные варианты, но вот в нашей местности, в Сибири, никто, я вот не знаю ни одного человека, хотя я очень знаю много рыбаков, охотников, туристов, но я не знаю никого, кто бы разводил костер вот по какому-то из этих типов. У нас все разводят костер, вот как я называю, ну не то, что я называю, может даже есть такое название где-то, ленивый костер. Почему ленивый? Потому что при его разведении используется минимум трудозатрат. То есть не используется ни пила, ни топор, вообще ничего. То есть костер готовится буквально из того, что есть под ногами, из того, что можно взять, просто накидать и поджечь. Как это происходит? Ну, я постараюсь сейчас вот объяснить, показать. Это, наверное, будет не совсем легко и просто сделать, потому что я нахожусь сейчас в тайге в нашей сибирской. И тут, грубо говоря, дрова, ну тут кругом дрова, тут все состоит из дров. Это не какой-то лес там где-то в средней полосе России, где палочка на вес золота. То есть у нас, ну вот я так сейчас постараюсь в округе показать. То есть у нас кругом дрова. То есть валежин всяких, торчащих старых сухих елок, сухостоин, всего, вот все, что можно поджечь, у нас тут, ну, в радиусе 5 метров можно огромный костер насобирать. И это у нас, в принципе, по всей тайге так. То есть, конечно, в лесах каких-то, где больше людей, более посещаемых, этих дров поменьше, но, в принципе, в тайге этого очень много. Но я, тем не менее, постараюсь здесь показать. И вот сейчас основной принцип. То есть, особенно этот принцип важен, когда вы идете в поход не один, а группой людей. То есть, когда идете там вдвоем, втроем, впятером. То есть, чем больше человек, тем меньше у вас трудозатрат на сам костер получается. То есть основной принцип какой? Вы идете какой-то по маршруту, например, да, и вам нужно, скажем, запланировано там, что через там полчаса у вас будет стоянка, или там в таком-то месте будет стоянка. Там вам понадобится костер. Что вы делаете? То есть каждый из тех, кто идет, собирает ну, какие-то веточки, палочки, там бревнышки, кто что может. То есть одну-две ветки каждый подобрал. В конечном итоге вы подходите к месту стоянки, скидываете все эти ветки в кучу, и у вас уже получается готовый костер. Рубить ничего не нужно. Эти ветки просто накладываются в форме костра, грубо говоря, кучей сваливаются. Из них выбираются ветки, которые поменьше, укладываются вниз, и все это дело поджигается. Вот у нас в качестве растопки, например, очень популярно, ну как бы самое разумное, что у нас можно использовать, это, естественно, береста. Вот сейчас давайте пройдем к березе, и я покажу на березе, как можно очень просто получить бересту. Я понимаю, тех, кто сейчас матерые туристы, они это смотрят и просто смеются, они все это, естественно, знают. Но есть же люди, которые впервые собираются в поход. И основная причина, по которой я сейчас записываю это видео, именно та, что в комментариях часто под видео, когда я вот выкладываю походные свои видео, идут такие вопросы. То есть человек взял, грубо говоря, посчитал. Вот он начинающий, у него ничего нет для похода. То есть он сел, посчитал, ему нужно спальник, рюкзак, там коврик, палатка и так далее. Топор, и обязательно фискарс топор, обязательно фискарс, пила тоже должна быть фискарс. И когда он это все суммирует, у него получается такая сумма, что за эту сумму ему более привлекательным кажется съездить в какую-нибудь Турцию или Таиланд, нежели пойти в поход. Так вот о чем я. То, что в принципе, чтобы пойти в поход, не нужно ничего, кроме желания. То есть найти какой-то рюкзак. Я знаю людей, которые начинали и не с первого раза, и по много раз ходили именно
с тем, что у них было. То есть была какая-то старая спортивная сумка. То есть все. То есть на 1-2 дня вы пойдете, вам этой спортивной сумки... Да, это будет не так удобно, например, как пойти с рюкзаком. Но это вариант. Это вполне вариант. Сходить, себя попробовать. Может быть, вам вообще не понравится. Может быть, вас съедят комары. И вот это вот красота, то есть елочки, тайга и так далее. Вам это может быть вообще даром не нужно. Поэтому, чтобы, например, просто сходить попробовать, вполне достаточно того, что вы найдете у себя дома. Я знаю человека, он вообще у меня с пакетом ходит. Обычный большой пакет, как вот из гипермаркета. Накидал туда того, что ему нужно. И пошел. То есть вполне на выходные, там, субботу, воскресенье, вполне можно выходить. Итак, сейчас мы идем к березе. И там попробуем посмотреть, как можно точно так же, без всяких ножей, топоров и так далее, спокойно набрать бересты. Итак, вот я пришел к березе. Вот видно, кто-то топором пытался срезать бересту. Этого вообще, в принципе, и делать нельзя. И, ну, как бы и для дерева опасно. Поэтому, если вы нормальный, правильный турист, то делать этого не стоит. А стоит делать вот как. Видите, что дальше происходит? То есть береза, время от времени у нее береста скручивается. Все, вот ее берем и отрываем. Вот этого нам, вот этого вполне будет достаточно, чтобы развести костер. Все, она легко отрывается. Получается вот такие кусочки. Вот смотрите, что вот они. То есть все, просто берем и все это дело отрываем. Этого нам вполне хватит, чтобы развести костер, ну вот в сухую погоду. Если погода очень сырая, то есть идет дождь там или снег, то бересты понадобится. Ну вот сейчас у меня здесь пучок, да, такой, чуть больше кулака. То в сырую погоду, ну в сырую погоду, в принципе, чем больше ее будет, тем лучше. Кстати, у бересты есть еще такое обалденное свойство, что она, будучи даже мокрой, то есть вы можете найти березу даже в воде, но береста, она очень многослойная, то есть она состоит, ну не знаю, с десятка, а то и 2, а может и больше слоев, поэтому полностью она никогда мокрой не бывает. Ну там будет у нее, сейчас пока попробую показать на зуме, что видно слои, если камера сфокусируется, вот здесь на краю бересты, вот видно, она очень многослойная. Сколько там слоев, я не знаю, но полностью сырая она не бывает никогда. Поэтому даже если береза лежит в воде, вы можете с нее снять бересту, и вы точно так же разожжете ей костер. Если в лесу у вас нет берез, например, ну бывает такое, то может быть есть хвойные деревья. Вот, например, здесь у меня сейчас кедр огромный, да, вот видите, под ним куча хвои. Эта хвоя прекрасная растопка, когда сухая. Если идет дождь, то под корнями, вот там вот, под корнями, очень часто хвоя остается сухой. Ее там много натаскивают какие-то животные, мышки там, бурундуки и так далее. То есть под корнями можно вполне добыть сухую хвою, которая является прекрасной растопкой. Но это если нет бересты. Сейчас еще покажу вариант, если нет ни хвои, ни бересты. Еще одна кладезь растопки — это ельник. То есть если есть у вас ельник, и там и елки, пихтушки, неважно что, но вот такой ельник. И куча вот таких вот внизу идут, под ними обязательно мелкие засохшие ветки. Так вот эти ветки — это как раз так называемый порох. То есть они легко очень ломаются, загораются они еще легче. То есть наломали их меленько, пучком положили и подожгли. Загорятся они буквально, ну, буквально как порох. Вот сейчас пока ходил, собирал бересту, снимал для вас, присмотрел уже несколько веточек лежалых, поэтому ничего пилить не будем, а вот просто валяется ветка, раз ее прихватил. Вот тот же самый принцип, когда идут несколько туристов, если вы один, вам придется просто несколько раз ходить. А если несколько туристов, то собрали веточки, раз, принесли, несколько веток насобирали, вот у вас уже готовый костер, который поможет вам приготовить пищу, обогреться, посушиться. То есть если надо более долгий, значит, ну, естественно,
надо собирать более толстый. То есть вот, например, стоит, да, вот эти все валежинки, вполне можно. Раз, спокойно собрали. Их таких много, это я вот сейчас одну взял. Вот, пожалуйста, еще есть. Вот такая, то есть она растет, но она уже давным-давно сломана, срублена. Наклонили. Вот вам, пожалуйста, готовые крупные дрова. То есть костер развести, если грамотно подойти к этому вопросу, вообще как бы без проблем. Если дрова большие, вот, например, как вот это бревно, и вам его, ну, приспичило сломать, хотя, в принципе, в этом нет никакой необходимости, нет никакой потребности, оно перегорит, и вы спокойно две половинки уже сложите в костер. Но если вот вам приспичило, не вздумайте ни в коем случае ломать дрова о свои колени. То есть суставы, колени – это наше все. В старости обязательно вам это вспомнится. Повредить сустав очень легко, болеть будет очень долго и очень трудно лечиться. Поэтому приспичило уже сломать, просто найдите любое ближайшее дерево и ударите по нему. Все у вас прекрасно сломается, без каких-либо повреждений. Итак, вот пока я ходил, насобирал немножко дров. Вот там у меня немного бересты. Вот маленько тех веточек, которые я показывал, еловых. И остальное, вот все, что тут валялось по дороге, я тоже принес. Вот этого мне вполне достаточно будет, чтобы развести нормальный костер и, ну скажем так, вскипятить пару котелков армейских воды, то есть либо чай там, либо сварить что-то. Вот этого вполне достаточно. Если нужно что-то большее, значит, ну, соответственно, выбирайте дрова потолще, которые валяются. Дальше что мы делаем? Вот сейчас я поставлю камеру и попробую все это показать более детально и более подробно. Первое, что мы делаем, это нужно подготовить место. Вот у меня здесь место вроде как было какое-то кострище, но, во всяком случае, какой-то пепел, какая-то зола есть. Если у вас этого нету, то есть на стоянке, то, естественно, нужно постараться как можно сильнее очистить место от травы, от растительности. То есть здесь вам, конечно, может пригодиться нож, то есть вырезать часть дерна, то есть можно ногами как-то попробовать разгребсти, вот именно чтобы была голая земля. То есть это в целях пожарной безопасности, ну и также, чтобы не вредить нашей любимой природе, в которую мы ходим. То есть желательно все это как-то расчистить. Я вот, видите, просто даже ногой получается, в принципе, верхний слой дерна, вот он заворачивается. То есть вполне можно расчистить. Поэтому первое, что мы делаем, это, естественно, подготавливаем место так, чтобы после нас лес, тайга или там еще какая местность осталась целой и невредимой и служила не только нам, но и нашим детям, внукам и так далее. То есть вот просто даже я сейчас разгреб, вот уже, в принципе, готовое место для костра. То есть после того, как я костер пожгу, я его залью и дерном просто сверху заложу. Все. И для леса будет минимальный такой, нанесен минимальный ущерб. В принципе, вот этого пятачка мне будет вполне достаточно. Следующий этап — это укладка самих дров на кострище, то есть в костер, подготовка. От этого, в принципе, и зависит успех всего этого мероприятия по разведению костра. Итак, начинаем. То есть первое, что мы делаем, это выбираем самые мелкие, какие у нас есть дровишки. То есть я вот выбираю вот этот так называемый порох, ломаю его помельче и его укладываю в самый низ. Потом выбираю ветки, которые идут покрупнее. Тоже их ломаю, вкладываю сверху. Потом берем ветки покрупнее, также их накладываем. То есть с каждым слоем ветки должны быть у вас все больше по размеру, толще и толще. То есть если они, вот такие толстые палки, ломаются руками, можно сломать. Если не ломаются, можно ложить их прям целыми. Они все равно в конечном итоге перегорят. Вот здоровая такая ветка, руками не ломается. Я не собираюсь ее ломать, просто ложу ее целиком. Вот такая коряга, точно так же. Все это обгорит, и в итоге само по себе
ну грубо говоря, переломится. Дальше под низ мы пихаем нашу растопку, то есть бересту, прям под самый низ. Поднимаем и засовываем бересту. Вот еще у меня тут кусочек, я который вам показывал, тоже туда его. В принципе все. Основа, которую стоит разжигать. То есть слишком много дров накладывать изначально не стоит. То есть наложили небольшую вот такую основу, все, ее можно поджигать. Я развожу костер всегда зажигалкой. Кто-то скажет, есть же всякие сейчас модные там огниво, спички и так далее. Ничего проще и быстрее, чем зажигалка, я пока не встречал. Если будете сейчас комментировать, что типа вот она намокнет, либо замерзнет, у меня всегда их с собой 3 штуки. Одна в кармане, другая в кармане глубоко в одежде, и третья еще лежит хорошо упакована герметично в аптечке у меня. Вот, смотрите, поджег костер, и все прекрасно работает. Все, в принципе, уже можно устанавливать котелок и готовить нашу пищу там, либо греться, сушиться и так далее. То есть по мере разгорания костра в него также подкладываем все, что у нас еще есть. Какие-то оставшиеся веточки, мелкие, крупные. Сейчас, в принципе, вообще не важно, что вы в него наложите. То есть он уже горит, так сказать, запущен механизм. Дальше уже не важно. Уже можно ложить и более крупные ветки для перегорания. Вот то, что мы ломали. То есть вот эти коряги. То есть, в принципе, все можно ложить. Как укладывать? Хотите домиком, хотите как угодно. Но имейте в виду, чем больше расстояние между, вот, например, вот так дрова будут гореть, ну, к примеру, это, то есть, условно, будут гореть, допустим, 10 минут. Положите их вот так, они будут гореть 20 минут, но они не дадут тепла и могут вообще потухнуть. То есть между ними должен быть небольшой зазор, достаточный для доступа кислорода. Но слишком широко они лежать тоже не должны, иначе они не будут друг друга подогревать. И результат от костра будет плачевный. Вот, в принципе, самый простой костер. Затраты на него по времени, ну, минут 10, наверное, чтобы подготовить такой костер. Тепла, жара от него достаточно для приготовления пищи. Не нужны при этом никакие топоры, ни модные, ни не модные, никакие. Ни пила, ничего не нужно. Вот у нас всегда такие костры разводят. Я не знаю, кто там бегает с пилами, что-то напиливает, колет, строгает, какую-то стружку. Вот, накидали, подожгли, все горит, все работает. В принципе, даже готов выслушать какие-то негодования тех, кто находится не в Сибири, то есть не в тайге где-то, да, а в каких-то обычных лесах средней полосы. У нас, скажут, там меньше всяких дров и так далее. Но все равно у вас есть какая-то растительность, которую можно использовать в костре. Во всяком случае, если вы собираетесь что-то пилить, то наверняка это можно и просто насобирать и поджечь. Вот такой костер у нас называют ленивым. Во всяком случае, я его так называю. Ну и наверняка такое название есть. Хотя я нигде не встречал, ни в литературе, ни в интернете. Я его просто, всегда называл ленивым. У нас, кстати, есть еще вариация этого костра, когда собираетесь, например, ночевать на рыбалке, где-то, даже в тайге, например, в лесу. То же самое делается, все точно так же. Только костер разводится не на открытой местности, не на ровной площадке, а разводится около какой-то, большой такой валежины. То есть около большого бревна, сантиметров 50, там 60 диаметром. Может быть пенек высокий достаточно, под метр высотой, какой-то пенек старый, даже трухлявый. И вот костер разводится вплотную к нему. Тогда получается, вот это дерево лежащее, то есть пенек там, да, или бревно, оно является отражателем. Оно не перегорает, но оно, когда загорается, очень сильно дает тепло и именно направлено в одну сторону, с той стороны, у которой горит костер. Вот такого костра очень классно ночевать. Он может гореть, этот пенек, и 2 дня, и 3, и даже неделю, смотря какой пенек. Утром встаешь, просто его раздул, рядом дров накидал, все опять загорелось. То есть
Очень обалденная, так сказать, ну как бы даже надья, наверное, вот дым, блин. Так что вот как вариант, если кто не знал еще, то есть такой вот тип костра, когда просто около бревна разжигается, и это бревно у вас уже отдельно греет. Оно полностью не перегорит. Ну, перегорит, конечно, когда-то, но за одну ночь, за две ничего с ним не случится, но тепла дает очень много тепла. Вот сейчас дрова перегорят, я их просто сложу концами сюда опять в костер, и костер будет гореть дальше. Еще, кстати, забыл сказать, немаловажная такая вещь у костра. Костер всегда разводится первым на стоянке. Вот пошел дымок, пошло тепло, то есть у вас становится на стоянке меньше комаров, всяких мошек и так далее. Если даже это холодное время года, то сразу теплом веет, каким-то очагом, домом, уютом. И уже после этого вы начинаете устанавливать лагерь, разбивать что-то. То есть костер всегда у нас на рыбалках, всегда разводится первым. Мы чувствуем от него тепло, дом, уют. И ну, посидеть у костра — это как бы святое, милое дело. Вот такой, в принципе, достаточно простой и легкий способ развести костер, не имея никаких инструментов. Главное иметь желание и ходить в походы. Потому что можно иметь миллион рублей и ни разу не сходить в лес, а можно не иметь ничего, а в лесу быть каждый день. На этом все. До свидания. Увидимся.